Куда ты? А скорее всего, плитуса. Что я тут за богатым не знаю. Открыто. Ты нас эксперт из открытия. А это куда? Сука. Кладовки. Там же требует плюнтуса и то Там можно нормально открыть, что ты рвешь. Я люблю распаковки. Антош! М -м -м. Я уже открываю. Да, целая, потому что я заканчиваю. она белая че что? Ты просто молчишь, ничего не кажешь. Ну да. Что это? Это сюда вставляется, все скло. Покажи коробку. понятно. Вот ага. А сколько это калам покушать? 60 долларов. Ну, да. И у нас светодиоды. Бачу тут просто светодиоды на ну, ну, будем чеплять и потом а? Давай, еще одна лампа. Треба все коробки порезать. Ты можешь открыть? <связать> а цаски кидай сорок долларов? Да 56 шесть. Угу. Хотя Ясно, непогано-непогано. Классная не распаковка. Всі коробки потрібно порізати і викинути в мусорний бак, Їх дуже багато, вони не помістяться всі, тому що мусор забирають раз в тиждень. І приходило, подивіться, скільки всього. Тому зараз я поріжу все, і потім викину. Хочу собі серіал, буду різати і дивитися. друга кладова ты его что да? Ну да, ну, Тут ты не утеплював, а сюда что утепливать, да? Тут тоже буду утеплять. <coughs> я туда брал, но его туда недостаточно. И куда его девать? Что сказать, что я его просто так купил? Я его сюда запихну в стену. Угу. Лишним не буду. Ну да. А тут я заметила, нету ваты, да? Нет. Но они как бы получается тут ванная. А, и они как-то, получается, наружную стену не утеплили, они утеплили стену, угу. которая типа в жилое помещение идет. А это оставили без. А они только с этой стороны вату положили, получается, да? Ну вот в эту стену, угу. да, здесь есть вата и утепление. Угу. Вот, и получается, вот эта кладовка нагревается, но тепло сюда не идет, потому что здесь утепление. Оно остается в кладовке. Угу. когда мы кладовку будем активно использовать, то ее надо тоже хоть немного утеплить. Ну да. То есть сначала лучше утеплять, а потом шитроком, да? Ну да. Ага. Угу. Это место, ваты, да? Да. Угу. Если будет нужна помощь, обращайся. Хочу снять дом. Как вообще выглядит? Все, утеплитель. Вот так. Вот, так, а я буду Пишу фокус, а я буду класть. А еще тут уже положен ламинат? Видите, красота там тоже с ламинат. Тут ламинат. Я буду закрывать это раз ламинат. Мы что будут стены пробовать. Я все думаю, как его сделать. Возьму здесь и сюда. И потом залишиться маленький кусочек, я его закрыл. Чтобы где Взяли. Я хочу уже душик включить сериалочек. Дымся. Як ми робимо? Натягуємо, Давайте включимо на 0,5. Ось так. міряємо звідси. Ось так. Приблизно. Тримаємо. Погано видно І о-оп. Ай! Что, что тут? А, тут лампа будет. Ударилась головой. Блин, у меня кашель напал. И все. И осталось... так. Зроблю, потім вам покажу. Все. Нарешти. Останні. Шматочок був найважчий. А завтра вже зверху буду. Так що, на сьогодні все. Всім дякую, всім. Пока-пока.